20 лет у нас довольно такие редкие сотрудничания в этой области. И э, я считаю, что то, что сегодня мы посмотрим, является, э, скажем так, одним из э, шагов, которые сблизит э, путем лучшего познания между нами, нашими народами. Я думаю, что мы имеем дело с так называемой культурой без границ, без языкового барьера. Потому что именно то, что нам покажет сегодня труп театра-опера из Бухареста, покажет, если можно так сказать лишний раз, именно то, что такие контакты, такие, такой вид сотрудничества нам очень нужно для того, чтобы... Багатиці. Це вже другий проєкт цього року саме з ними. Другий проєкт дуже цікаво те, що надзвичайно модерний хороший колектив, хороший театр, має дуже такі цікаві, на мій погляд, знаєте, неординарні рішення. Піднімає дуже багато таких новітніх імен. Ну одним словом, так само, як і ми.